Родина стала первым молодежным центром, появившимся в Архангельской области. Постановление о создании центра глава города Валерий Елизов подписал 29 января 2009 года. Символично, что произошло это знаменательное событие в год молодежи. Прошло 5 лет. 5 лет – это э, целая история нашего города. 5 лет – это наработанные традиции, это масса мероприятий, которые включаются в молодежь Центр Родина и в том числе областных мероприятий. Я очень горд тем, что в нашем городе появился один из самых первых центров молодежи в Архангельской области. К нам приезжали смотреть, к нам приезжали учиться, и мы успешно продолжаем начатое дело. На торжественном мероприятии слова поздравления звучали и от представителей правительства Министерства по делам молодежи Архангельской области. Молодежка Ряжева на деле доказала, что она умеет ставить перед собой цели и достигать, умеет трудиться на благо родного края, создает и реализует интересные и значимые проекты самого разного уровня. На сегодняшний день в родине функционирует 42 клуба, в которых занимаются 460 человек. А всего за прошедшие пять лет у центра несколько тысяч выпускников, многие из которых на пути к успешной карьере в различных сферах жизни. Пришел я в момент зарождения, в момент появления и в момент зарождения той, той структуры, которая функционирует в данный момент. То есть тех же кружков, тех же молодежных направлений. Ну и в принципе, оно, на мой взгляд. Я сейчас ознакомлюсь я посмотрю, как будет концерт. Но я думаю, что оно сохранилось и даже приобрело более достойный уровень. Направления, которые могут выбрать для себя в родине молодые коряжемцы, включают самую разнообразную деятельность. Это и военно-спортивные состязания, и занятия по вокалу, танцам, театральному мастерству, художественные мастерские. И это еще не весь перечень. На праздничном концерте воспитанники родины продемонстрировали гостям лучшие творческие номера. Появляются в молодежном центре и новые клубы. Так, совсем недавно специалисты Родины решили возобновить КВНовское движение. Это направление привлекло десятки старшеклассников и студентов. Мы именно пошли из-за КВН, то есть меня это привлекло, меня это позвали. Я собрал команду. Вот Александр входит в состав моей команды. Занимаемся, придумываем сценки, миниатюры, участвуем, организовываем, делаем, так сказать, лигу коряжевскую. Вот есть, хотим коряжевскую Пятилетний юбилей – это время не только для подведения итогов, но и для того, чтобы задуматься о планах на будущее. У руководства Родины они, без преувеличения сказать, грандиозные. Планируется открыть туристический клуб, возродить направление граффити, а еще регулярно проводить дискотеки. Мы хотим развивать различные направления, мы хотим увеличивать количество клубов, чтобы действительно молодежный центр рос, прирастал нашими детьми, нашей молодежью. И чтобы, знаете, чтобы каждый вечер жизнь, жизнь скипела, в каждом нашем помещении что-то творилось, проходил или дискуссионный клуб, или какой-то круглый стол, или какое-то мероприятие действительно связано с проблемами молодежи. Остается только пожелать коллективу Родины долгих лет успешной работы и огромного количества талантливых воспитанников.